то, чем занимается кафедра социологии суббуша, а, Киевского университета? Важно, потому что тематика модерна, это, собственно, и есть фундаментальная тематика социальных наук последних двухсот лет потому что, начиная <плесу> с времен Адама Смита, по крайней мере когда, может быть, даже раньше, когда становится понятно, что что-то необычное происходит Вначале на Западе, затем это распространяется на весь мир. Сегодня мы говорим о глобализации. Это фактически как... Мы можем смотреть, как провода буквально медные распространяются, электрическая связь, скажем, по всему миру. Это становится основной проблемой объяснения для социальных наук. Что произошло, какие конфликты это вызывает, к чему это идет. Есть и более конкретные не значит менее теоретичный аспект этой проблемы. Какова траектория отдельных стран, таких как Украина, в этом контексте модели? Это необходимо изучать, но это также необходимо и преподавать. Это очень важный вопрос. Что, собственно, должен сегодня грамотный инженер 21 века, будущий научный управленческий кадр независимой Украины, что он должен знать? о мире, о том, как этот мир сложился, откуда он возник. Я считаю, что то, чем занимается сегодня кафедра социологии, очень важно. Не менее важно это то, что это очень профессионально. Это действительно профессиональный подход на уровне совершенно современной науки. Это вовсе не провинциально. Это точно так же, как э, изучается сейчас в лучших университетах Европы. Есть разные университеты. Да? Я говорю о э, ну, upper-middle, да, средне-хорошие университеты. Я думаю, что есть у нас все возможности, чтобы это довести выше. Очень важно, что профессор Павел Кутуев этим занимается, у которого огромный опыт а, работы в университетах всего мира. А, большая эрудиция. Программа сделана очень грамотно. И такому делу не просто... Почетно помогать, а приятно, самому приятно, понимаешь, что э, что-то полезное делается. Так что большое вам спасибо, что пригласили и успехов. Спасибо, Георгий.